Просто мы крайне сейчас мы не, не можем на да, этот год Сергей, Ну давай не будем орать. Да. Есть такое понятие, как штатный работник. Но у нас его нет. Для того, чтобы делать штатного работника, нужно сделать штатное расписание. И провести его по пенсионному фонду. Это то, что не сделала она. И нас подставили. Для того, чтобы сделать штатного работника, мы должны иметь бюджет в мы будем понимать, какую зарплату мы ему назначим. А потом эту зарплату мы принесем в пенсионный, положим, скажем, вот, зарегистрируйте рабочее место. Все, сегодня общественное... До Поэтому до момента, пока мы не сформируем бюджет, и мы не будем знать, сколько у нас денег. Может быть, конечно, вот то, что ты рассказываешь, люди потянутся, и будет совсем другой бюджет. И тогда можно будет сказать. И люди начнут давать сносы. Все. Как только начнет. Правильно, взял бюро. правильно. Поэтому мы разделили все на две части. Первая часть. У нас положено по уставу ответственного человека за Кирсадбюро. Мы его должны сейчас выбрать. Давай. Все, что касается оплаты труда, будет сформировано после понимания бюджета линии. Только после этого мы будем знать, а сможем ли позволить себе штатного рабочего за все. которого мы должны платить налоги и платить ему бюджет все понятно да. ответственным сейчас за QSF бюро ответственным не начальником QSF бюро является Гай Грибрик а что я могу сказать да. если нет финансирования 160 гривен платить ну, не я на, я проект, не на проект проехать. извините это не по мне я предлагаю не дискутировать, а просто проголосовать. За исключение в утверждении решения Совета 18-го финансового исключить из лидера Министерства Украины. Острова, Острова, Зельдина, так, это список. Исключить Острова, Филиппова, Зельдина, Ананина, еще Степаненко. Так Степаненко и так. Он давно исключил. Ну ничего. Он ходит все время. Повторно, повторно.

Нет, исключить. А конференция вот сколько проголосовало? Все члены совета. Все члены совета. Нет, вот опять ЕЛ не было одного. Нет, он не голосовал. А, ну его не было, да. Его не было, значит, это самое. Ну присутствующих у меня список есть. Вот он список. Из присутствующих всех. Да, Из присутствующих вот все национальных и все. Это дело техники. Так, я прошу конференцию утвердить. Это решение совета. А вот давай. Что ты окажешься Да, дополнить. Кто за? Кто за? Кто? Так, минус. Кто... Против воздержавшиеся. Два воздержавшихся? Два воздержавшихся. Да. Просим всех кемлян, и кто еще не задействует, помогать по возможности ударной команды по ликвидации потух вот этих вот склочников судебных и так далее. Юра за коллега. Прошу, значит, ты уже там юридически уже всю эту ситуацию настолько уже, так сказать, что всех, всех, может, кого-то еще можно привлечь. Может, найти дополнительные резервы, дополнительные связи, с ними надо бороться любыми способами. Вот. Если что, обращайтесь к областям. Какая помощь? Это люди, которые нарушают все моральные нормы. Я не говорю уже про законодательные. Вот. Они похвалятся своей, так сказать, безнаказанностью своей, все, так сказать, дозволенностью и так далее. Прошу, это лично. Это эмоции, но они нужны. Да. Так нет, как официально. Это на нас он диски на столе лежат. Это ж не, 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 с потолка про эти 200 тысяч придумано. Дальше. Насчет, еще раз, значит, есть такой токарь, который разослал письма о переносе в Сальберов Харьков он отправил во все организации. Прошу это тоже взять под контроль. И если есть какой-то вариант, значит, этого дела пресечения. так ты это... меня слушай, принять возможные меры пресечения этих провокационных информационных логиций. Сейчас уже в законе существует сайт Лиги. Все документы с провайдерами подписаны. У нас есть все пароли. Идет работа по его наполнению. Параллельно, в нарушении украинского законодательства, на другом ресурсе сделан сайт, перенесет тот, который был до этого. Со всеми эмблемами. Он уже ITUA -E был до этого, ISFUA и, э -E и, и так далее. Первое. Мы говорим обо всем. На самом деле... Лига радиолюбителей Украины это общественная организация, которая работает в рамках украинского законодательства. Она подпадает под защиту государства. Это первое. Второе. У Лиги есть договор с Министерством обороны. У Лиги есть договор с Министерством молодежи и спорта. По статусу этого договора Лига радиолюбителей Украины имеет все те же права и по спортивной классификации, проходит как Федерация радиоспорта Украины, Лига радиолюбителей Украины. Третье. У нас есть договорные отношения с ТСО. Поскольку это общественная организация, которая работает в правовом поле по договорам с государственными структурами, мы попадаем под защиту государства. Все, что делают эти ребята, дает нам право писать и требовать защиты у государства. Поэтому QSL бюро, липовая информация, сайт Степаненко. Мы обращались к юристам на предмет того, а как же правильно с ними работать. Мне задали юристы простой вопрос. Вот в интернете там некоторые мне лично посылают некоторые вещи. Мне задали простой вопрос. Мои юристы, они спросили, Анатолий Петрович, а сколько лет тем, кого вы собираетесь позвать в суд за кредиту и за все остальное? Я говорю, ну так, 65 там, и выше. Они говорят, а представьте себе, приходит человек в суд, а потом у него со здоровьем случаются проблемы. И в этом будете виноваты вы. Или те, кто пришли, или ваши, потому что поводом являются ваши действия. И что дальше? Поэтому действовать мы будем исключительно в правовом поле. Да. Вот они отправили эту информацию в У него есть какие-то права выступать от лиги? Мы ему давали, делегировали? Нет. Естественно, мы все это будем делать. Но не одной бумажкой. Это целый комплекс вопросов. То есть это будут мероприятия комплексные. Мы не будем за ними бегать и бить по хвостам. Это будет как с сайтом Степаненко, так и с остальными, которые незаконно на своем ресурсе размещают информацию, искаженную о Лиге или вообще клевету. Точно так же и с этим КСЛ Бюро подпольно. Это их действия, которые они осуществляют против Лиги, которая находится под защитой государства. Вот так. Да. Лига рыболовителей будет управляться исключительно законными методами и средствами, которые ей предоставляют государство. Ну, то есть надо сформулировать да. то, то есть, э, произвести действия в рамках законодательных норм по пресечению дезинформационной э, деятельности, так сказать. Э, вот. надо, да, надо да, сказать, да, что да, действие? Да, Потом я хочу добавить. Я хочу вас еще всех поставить на известность, что наша сегодняшняя конференция могла не состояться что по, одной, единственной причине, Понятно, что председателю ЦК ТСО Украины было направлено столько писем с угрозами, что его будут привлекать к суду ко всему. Письма не шли и из Свиницы, и от того же Железняка, которые меня вызывали, показывали все а на сайте, нету? Сергей Владимирович, а что, не закрывать вам двери и не открывать? Я объяснил, что у нас не будет никакой войны, будет все тихо и спокойно. Поэтому он, как говорится, подумал и сказал, ну хорошо, время даем до 3 часов, хотя у нас планировано до на 18. Это, как говорится, давление той стороны на то, чтобы у нас не произошло здесь. Давление идет постоянное. тоже ну, принимают. Меры комплекса. Нужно делать все в соответствии с законодательством. Да. Давайте мы не будем ввязываться да. Да. в эти да. тряски, да, которые да. они нас втянут. Да. Да. У нас есть основные функции, которые мы должны выполнять. Работать через СМБРО, помощь радиолюбителям коротковолновика. У нас есть взаимоотношения с, с НКРЗ и с укр в состоянии ради любителя помощи. Я очень сомневаюсь, что у кого-то из тех, кто хочет посмотреть это видео, есть такие возможности. Если они есть, пусть они заявят публично. То, что мы можем сделать для десятников, просто записали в протокол. А остальное мы будем делать вне зависимости от того, что сегодня происходит, будем максимально помогать десятникам.